Французский промышленный концерн Atlantic Group признанный лидер в области комфорта, энергосбережения и охраны окружающей среды. А марка Атлантик является синонимом качества и надежности для профессионалов и пользователей. 15 производственных площадок, экспорт в 60 стран, 10 филиалов, годовой оборот более миллиарда евро. Эти цифры – аргументы в пользу выбранной стратегии. Создавать лучшие продукты в ответ на постоянно возрастающие запросы потребителей. Сегодня у нас есть уникальная возможность побывать на самом новом предприятии Atlantic Group, в 2009 году в Одессе начал работать завод «Укратлантик». Здесь выпускают наиболее востребованные товары для систем жизнеобеспечения и комфорта – электрические водонагреватели и конвекторы. Завод «Укратлантик» – предприятие с французским менеджментом. Управление всеми техническими процессами осуществляется так же, как и на других заводах группы во Франции, Египте, Турции, Великобритании. Сейчас мы проведем вас по производственной площадке, на которой делают проточно-накопительные водонагреватели. Вы увидите полный цикл производства. Людей немного. Большинство трудоемких операций автоматизировано. Первая стадия ⁇ раскрой металла и сварка рабочего бака. Проточно-накопительный водонагреватель работает при экстремальных нагрузках. Тем, кто знаком со школьным курсом физики, известно, что перепады давления и температуры вызывают деформации. Рабочий бак сжимается и расширяется сотни раз в процессе эксплуатации. Добавьте сюда воздействие водной среды и электричества и становится ясно, что основной критерий выбора водонагревателя ⁇ надежность и безопасность в эксплуатации. Атлантик. Использует для изготовления внутренних баков особую сталь с низким содержанием углерода. Такая сталь нужна для того, чтобы в процессе эмалирования стальной бак и эмалевое покрытие стали одним целым. Электронная сварка обеспечивает высокое качество сварных швов. После сварки каждый бак проходит проверку на герметичность под давлением в 8 атмосфер. Следующий этап эмалирования. Здесь заготовка подвергается очистке от масел, обработке дробью под давлением. На внутреннюю поверхность методом электростатического напыления наносится тонкий слой фриты, которая при обжиге становится гладкой и прочной эмалью. Главный враг водонагревателя – электрохимическая коррозия, которая разрушает стенки рабочего бака. Ведущие европейские производители водонагревателей используют эмалирование как основной метод защиты от коррозии. Зачем эмалировать, спросите вы, когда можно просто делать баки из нержавеющей стали? Специалисты отвечают. Во-первых, нержавеющая сталь дороже, во-вторых, ее использование не решает проблему, поскольку в процессе сварки нержавейка теряет свои свойства и становится обычной ржавейкой. Сварные швы – слабое место баков из нержавеющей стали. Использование эмалио покрытия в качестве защиты для рабочего бака на сегодняшний день является наиболее оправданным. Эмаль надежно защищает все соединения и сварные швы рабочего бака. Помимо уникальной технологии эмалирования, «Атлантик» использует также инновационный состав эмали – Диоксид титана, кобальт и цирконий в составе фриты позволяют получить гигиеничное, прочное и эластичное покрытие, способное долгие годы работать при больших нагрузках. После обжига и охлаждения каждый бак проходит визуальный и ультразвуковой контроль качества и покрытия. После того, как рабочий бак одели в стальной внешний кожух, водонагреватель попадает на уникальный станок. Это так называемая карусель, на которой одновременно заполняется жидким пенополиуретаном 16 водонагревателей. В чем инновация? Скорости. Требуется в считанные секунды заполнить пространство между рабочим баком и обшивкой, и очень важно не допустить образования пустов. Инженеры Atlantic Group разработали метод, при котором заполнение пенополиуретаном происходит очень быстро, что обеспечивает равномерное заполнение и высокое качество теплоизоляции. Широкий модельный ряд водонагревателей Atlantic позволяет без труда подобрать водонагреватель, который будет идеально отвечать поставленным задачам. В ассортименте представлены модели объемом от 10 до 300 литров для вертикальной или горизонтальной установки. А сейчас мы приглашаем вас на участок по производству электрических конвекторов. Для производства конвекторов завод был оснащен самым современным оборудованием. Начиная от полностью автоматизированных станков по раскрою и гибке металла, до линии порошковой покраски и нанесения логотипа методом лазерной печати. Завод «Укаратлантик» выпускает конвекторы с закрытым нагревательным элементом, Стальная спираль закрыта диффузором из высококачественного норвежского алюминия. Таким образом увеличивается площадь теплообмена, усиливая конвекцию. Такой нагревательный элемент дает мягкое комфортное тепло. Воздух в помещении не пересушивается, так как температура диффузора, через который проходит воздушный поток, существенно ниже, чем температура тена. Температура фронтальной панели включенного конвектора не превышает 45 градусов. Углы конвектора имеют округлую форму, панель управления блокируется от детей. Все приборы оснащены системой защиты от перепадов напряжения и перегрева. Они долговечны и экономичны. Электронный термостат реагирует на изменение температуры в помещении до 1,1 градуса точная настройка и регулировка температуры позволяет экономить от 10 до 20 процентов электроэнергии. Электроконвекторы с закрытыми тенами можно устанавливать без ограничений в детских и медицинских учреждениях, а также в помещениях с повышенной влажностью, например, в ванных комнатах. Они абсолютно безопасны и надежны. Широкий модельный ряд конвекторов мощностью от 500 до 2500 Вт позволяет создать эффективную систему отопления практически в любом помещении. В квартире, частном доме, коттедже, офисном помещении или в небольшом цехе. На сегодняшний день мощности завода «Укратлантик» позволяют обеспечить электрическими конвекторами не только украинский рынок, но и рынки Польши, Франции, стран Балтии, России и Казахстана.